Ми повернулися до нас в студію. Вже завітали гості, яких ми анонсували на початку години. Так, дійсно, Марія Савицька. Сьогодні наші колеги в гостях. Марія Савицька, журналіст, та Наталія Осюк, режисер. Чому саме вони сьогодні завітали до ефіру? Ми вже анонсували. Ви привідкриваємо, що саме вони є учасниками всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм Кобзар Єднає Україну. І не просто учасники, а і лауреати отримали вони премію. Яку саме запитаємо у них. Отож, дівчата. Проще витаем, витаем вас, витаем спасибо вас. за поздравления. Ну, скажем так, получили мы не премию, а, mm -hmm. к, сожалению, к сожалению, а диплом, диплом вот, И в сабиш ничего не, не перекладывали до, до, до диплом? Нет, мы два да, диплома. Да, брошюрка о том, как выглядит Черкас и Черкасская область, очень красивая брошюра, к сожалению, не ну, забыла ее сегодня, не взяла ее, Я обязательно принесу, покажу так завтра. Такие щедрый подарок, кроме триматики. Да, ну дело в том, что этот фестиваль проводился впервые, все мы понимаем, mm -hmm. какая ситуация сейчас в стране, и ну, наверное, глупо было ожидать там каких-то невероятных призов или чего-то. Для нас, режиссером, для нас, Наталья, это дебют такой вот первый опыт. Поэтому ми рады і тому, що ми отримали, то второе место в нашей номинации. номінації. Це вже серйозна заявка. Да. По перше, а... на телерадіо компанії вже можна з гордо піднятою головою так піти. Друзі, ви бачили там є <сум> <сум> з першого разу, і так і такі вже успіхи. Дійсно, от чому взагалі про конкурс? Чому виникло виникло бажання от, взяти участь у конкурсі і фестивалі цьому? І чому саме в цій номінації? Знаете, почему решила взять по поучаствовать в этом конкурсе? Mm -hmm. Дело в том, что я работаю на телевидении уже 14 лет. За 14 лет. как-то я все время была в информационной службе, mm -hmm. и у меня не возникало ну, необходимости, что ли, или желания. Вот какой-то вот такой ритм жизни ну, не давал возможности чем-то mm -hmm. заняться подобным. А сейчас я несколько в иной редакции и общение с теми людьми и, собственно, с героем. Программа, mm -hmm. в общем-то, и натолкнул на, то, на мысль о том, что, ну, стоит попытаться получать. Хотелось бы, про героя вашего фильма. Э, герой достаточно известный Николаевич человек, это Аркадий Дабагян, волонтер. Его задача, его фронт работ, его передовая, как мы назвали фильм про два волонтера Дабагяна», это ремонт тяжелой военной техники. В общем-то, фронт работы у него просто громадный, и тот вклад, который он вносит в победу украинской армии mm -hmm. на востоке страны, он, конечно, ну, переоценить его сложно. Поэтому, кроме того, у него, знаете, вот он именно такой телевизионный персонаж. У него очень красивая прямо академическая речь. Он невероятно интересен внешне. И вот эта харизма, этот харизма, этот колорит ну, ну, просто ну, глупо было бы не воспользоваться возможностью, не снять про него фильм. Вот мы с Натальей. <смех>, <хотелось> <смех> и потом наша область. <laughs> область лидирует в волонтерстве, просто, поэтому мы отталкивались именно от этого, потому что именно от волонтерства, поскольку лидируем и передавая у нас, так сказать. Поэтому. Ну, может быть, может быть, потому что в Николаеве так, так сложилось исторически после крымских событий, что в Николаеве очень большое количество воинских частей <laughs> и тех, которые раньше были в нашем городе, и те, те, которые и из Крыма приехали да? сюда, да. Поэтому, собственно, вот и волонтерское движение, наверное, но это закономерно было, mm -hmm. что вот такое количество людей присоединились к движению. Николаев действительно сегодня является лидером. Больше, чем николаевцы, пожалуй, ну, мы не будем обижать другие области, конечно, безусловно, вклад огромен, все, все вносят свою лепту, но Николаев лидер. Поэтому вот и номинация это mm -hmm. В жартовном волонтерській діяльності, вот под номінація, в общем, називається номінація, обнімитися брати А, угу. Скажімо так, до Шевченка все-таки пророчне. Ще запитання все-таки про героя, свою думку и своє враження, як журналіст, вже, вже як режисер, как як вам було мандрувати и как Він Он очень відкритий человек, с ним было очень просто. На площадке мы работали с удовольствием с Марией, у нас на одном дыхании. Хотелось это бы узнать про ваш творческий тандем. Как вы решили просевать разум над этим фильмом? Ну, как, как, да, а да. как так. Как-то так случилось. С а исторично уже так. Да, так, да. Ну, ну что, я, я подошла к режиссеру и говорю, давай попробуем. И для, ну, как я уже говорила, и для режиссера, и для меня это дебют. Вот мы попробовали, конечно, и коленки, и локти сдирали, не, не без этого, да? потому что ну, фестивальное кино наверное отличается от той обыденной работы, которую mm -hmm. мы делаем ежедневно. Поэтому ну, где-то где, где проколы, где-то там недосмотрели, где-то не, не дослушали, но, тем не менее, результат. Очень много людей с наших сотрудников помогали нам в том, что, учитывая, что мы да. дебютанты и опыта фестивальной работы у нас нет, мы обращались к нашим к коллегам, режиссерам, к режиссерам коллегам. и к журналистам. И вот Инги Савицкая, Инги Харжевская, простите, большое спасибо за то, что она тоже участвовала. Угу. Монтажер Галина Дракина, очень серьезно отнеслась к работе. Конечно, она в первую очередь кредитовала, да, она да. прямо вот шашку достала и шашкой махала. Но ее работа, ее вклад просто ну, сложно переоценить, потому что те кадры, которые она подбирала, это очередность этих кадров, которые подбирали... Я предлагаю посмотреть, да, мы да, уже столько да, да, говорим... Да, говорим, что давайте поднимемся и нашим телеглядачам фрагмент, запропонуем да. фрагменты. Я чітко розумію. Будь-який геноцид, знищення великої кількості людей за національними ознаками не може бути наслідком військової операції. Це зрада. Байдан. Для багатьох українців саме він став переломним моментом. Став він відліком нової історії і для Аркадія Дабаяна. Я, как и все мы, тревожно наблюдал за тем, что происходит на э, площади Центральной площади Киева. Я, в общем-то, э, где-то понимал, что какое-то недовольство, какое-то агрессия, которая начинает там формироваться, развивается, она выльется в революционную. Но, вы знаете, я, наверное, не ожидал вот оружия увидеть там. И поэтому, наверное, вот та война, о которой мы сейчас говорим, да, действительно, я готов согласиться, началась еще там, в Киеве, началась тогда, когда раздались первые выстрелы. Сначала Майдан, с годом Крымские всі Все понимали, Россия не зупиниться на півострові. В такого верломства от соседей не ожидал никто, даже в страшном сне. Совершенно было понятно, что сам по себе Крым как территория, он, безусловно, важен для России. Он важен для империи, потому что это и важная стратегическая точка, и важная точка амбиций их руководителя. Но Крым, а Крым не имеет связи с Россией э, транспортной артерией. И совершенно стало понятно, что вся эта геополитическая борьба будет заканчиваться войной. Им нужна связь, коридор, территория. Добавлено сублинового Гострус прийняв зраду кулишных добрых соседей потому що в серці завжди жив біль за зраду іншу – його, вірменського народу. Друзі, ми повернулися до вас, переглянули уривок із фільму, конкурсної роботи, фестивальної роботи. Я нагадую для тих, хто щойно не долучився до нашого прямого ефіру, що в нас в гостях наші колеги Наталія Лисюк та Марія Савицька, автори, скажімо, так і режисер, автор і режисер цієї фестивальної роботи. Дівчата, хотілося б запитати, ми, скажімо так, частинку побачили, але це лише невелика, невеликий фрагмент. що саме журі на що робила акцент, і що саме їй сподобалося в цьому? Фильме, в вашей работе, вы знаете, мы фильм в принципе получился совсем не такой, как мы предполагали заранее. Мы совершенно на другом хотели ставить акценты и снимать совершенно по-другому, но так исторически сложилось в силу определенных обстоятельств, что снимали мы вот, ну, вот получили то, что есть. Угу. Но очень вот режиссерская задумка использовать в фильме ребенка. Мы очень долго искали этого ребенка. Почему-то вот представители армянского народа они в какой-то степени суеверные. И к кому мы не обращались, вот собственно и герой, обращался к своим друзьям, чтобы ну мальчик поучаствовал, маленький мальчик поучаствовал в съемках. Все как-то настороженно относились. И семья Кочерян все-таки позволила нам снять их малыша, Милен. Вообще, ребенок просто бесподобный, но. Ну, да, сложно, детей, конечно, Да, сложно, конечно, да, очень сложно снимать детей. Мы, я не говорю, что мы намучились, потому что ну, процесс все равно был интересный и приятный. Но ребенок где-то хочу, где-то не хочу. Он, он маленький, ему 4 года. Угу. И сложно ему было, там есть кадры, когда он свечи ставит в. Ну, песок, специально, угу. Песа, да, специально да. такая у них в армянской церкви. И, ну, и ребенку сложно было, конечно. Но мы ему говорили, что вот все, ну только ты нас спасешь. И он так, снисходительно соглашался, да, и снимался. А оператор Александр Попов очень удачно нашел ракурс и снял ребенка через крест. И вот именно эти кадры, а также закадровую начитку. Тоже детский голос, но это девочка украинская, к армянам не имеющая никакой Тут отношения. Схитрили немножко, да. схитрили. И да. вот именно вот этот момент наиболее впечатлил жюри, ну, в плане... Что, что армянским, да, армянский да, мальчик и украинский языку, мальчик. языком он просит мира для, для себя, для своей семьи, для своей страны. Это вот, ну, миг. собственно, вот такой вот стал. Что можно не знать, еще была за девчонка. А Девчонка, да, это, коллеги, это дочь нашей коллеги Татьяны Колесниченко, она тоже учу, ее достаточно хорошо знают зрители mm -hmm. нашего телеканала. Но мы жире не открывали. Да, мы, mm -hmm. мы, mm -hmm. мы не сказали. сказали, что это мальчик сам говорил. Даже попрохалый хлопчик. Ну, знаєте, трохи повернемося від таких тем високих, тому що дійсно таке показали міжетнічну єдність, тому що за мир в Україні просить здавалося б, людина зовсім іншої національності. Так але е, хотілося ще б запитати про те, як ця премія для вас, як не премія, а друге місце. Що для вас це означає і що для телекомпанії це? Знаете, мы когда ехали туда, мы ехали, собственно, не за местом, мы хотели просто поучаствовать, получить какой-то определенный опыт. Мы хотели посмотреть другие работы, их было больше ста, это телерадиоработы, больше 60 телеработ и больше 40 радиоработ, но, к сожалению, ни просмотра, ни прослушивания не было, поэтому, собственно, вот опыта набраться мы как бы... Ну, вот в прямом смысле с... не, не смогли, не да. Смогли, да. Не смогли. Тем не менее, мы общались с людьми, мы общались в основном там были представители генерального директора телекомпании, были и рядовые сотрудники, ну вот как У -у -у. мы. Поэтому все равно мы общались, мы какими-то мнениями, мыслями обменивались. Поэтому, когда на закрытии фестиваля объявили, что мы взяли второе место. В нашей номинации мы, конечно, мы с Наташей подпрыгнули. Мы не ожидали. Ну, мы ожидали, ну, дадут там диплом участника. А то, что наша работа займет, в общем-то, достаточно высокое место. Вообще-то, компания два диплома получила. Евгения Силаева. Такой ее работа, Да, ее работа родина. Но она исключительно про Тараса Шевченко делала. И ее работа тоже взяла второе место. Поэтому выходили мы дважды. Ну, да, вот и оба раза, конечно, мы подпрыгнули так неожиданно класс. Это было очень приятно да, для вас. приятно. Ну, это мотивация, наверное, для того, чтобы мы уже стояли на вокзале в Черкасах, когда уезжали в и мы уже думали, а что бы еще такого сделать. Я думаю, это что это для, для представителей твоей компании, ну, например, для, для молодого поколения, подрастающих коллег ваших, же мотивация до того, є до все-таки тягнутися, до кого тягнутися, и бачите, приклад, який треба брати ну, собі Мы раньше просто больше участвовали в конкурсах. Было ну, достаточно и, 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 много, все украинские, телекомпания. Угу, у нас несколько в год был, проходило в разных областях конкурсы, но, к сожалению, с событиями, которые сейчас происходят в нашей стране. А какие у вас были впечатления от поездки <как> на фестиваль? От места вообще? знаете, город, конечно, просто потрясающе красивый. Я не хочу обижать наш город, я Николаев очень люблю и... Горжусь тем, что я живу в этом городе. А вы царитные, уже до чего звыкли, а, да? Да, в <свят> Черкасах хорошие дороги. Да, не без проблем, но хорошие Лучше, дороги. Лучше, чем у нас. Лучше, чем у нас, гораздо. Очень зеленый город, очень много зелени и очень много хвои. И будок нет. Это вот то, о чем мы все время говорим. У них нет будок. Да, они где-то есть. В контраргументе. В контраргументе, говоря. да. В том числе мы говорим о том, что наш город, вот как, наш, как сказал мэр Львовский, он недолюбленный. Мы посмотрели на Черкассы, ну нет будок. Центр города настолько аккуратненький, настолько красивенький. Все вот эти вот магазинчики, лавочки... Все выкуплено, вот первые этажи домов, mm -hmm. да, есть какие-то пристройки, но настолько органично вписывается в общую архитектуру города, что ну, не возникает желания, не, не возникает какой-то такой вот раздраженности от mm -hmm. такого количества вот этих вот малых архитектурных форм, которые уродуют Люди наши улицы. Люди очень приветливые, э, население украиноязычное, но когда я обращалась к ним по-русски, э, очень доброжелательно, никто не сказал, там, москалит. Да, очень приветливые люди, к кому не обратишься. Ну, мы новые И бродячих собак. Бродячих собак. Все дамы контраргументы. контраргументы. Вы на все да? Не, ну видели мы собак, но они какие-то такие мирные, лежат себе посредине асфальта, люди их аккуратненько обходят со всех сторон. Но не так, чтобы... У нас, обходят их стороны. Мы жили на берегу Днепра. А, буквально вот первое... Ты, девчата, мы прям на курорте были. Да, хвоя, да на правда. курорте. Выходишь на балкон, и вот хвоя, такие... чистый воздух. Город, конечно, очень Он компактный. И мы mm. достаточно быстро ориентировались на улицах. Мы много прошли пешком. Мы были в музее, в музее краеведческом. Там свои впечатления. Да, мы, в Каневе. Да, в Каневе да. были. В Каневе мы сгорели и загорели. Потому То что, что мы, прошли, горе, да, да. мы прошли весь путь от церкви, где отпивали Тараса Шевченко, до горы, на которой он похоронен. Ну, здорово, конечно, фестиваль хороший. Может, где-то с организацией чуть-чуть, ну, не сложилось где-то там. Ну, сейчас это да. Ну, светите, ну, это теперь что-то событие. Можно наших чиновников, что есть до чего у нас <клёжит> тоже в городе был фестиваль, или новая страна. Я бы еще до Опыт так перенимать, да. перенимать Так, действительно. Да. Ну, хотя у нас с ними также намагается бороться на центральном рынке, двигаются одни и стороны вин. Представляю. <реклёжит> Там <реклёжит> совсем нет вот этих будочек-позвонишек. <рекл> совсем нет. Встал вопрос о том, что мне нужно срочно пополнить счет на телефоне, и таксист нас привозил в магазинчик, говорит, вот магазинчик, а пожалуйста, круглосуточные угу. магазинчики, там стоят Это вот пайбоксы, пожалуйста, пополняйте. А вот так вот, как у нас, будочки эти красные, непонятно что. Приятно, а вот были удивлены. Макдональдс, там точно же, як у нас, чуть-чуть по-другому, внічні. Частинка, якого... частинка рідного <сум> чував, <сум> да. <сум> да, <сум> да. Ото, що ми <сум> дякуємо вам за розмову, бо неймовірно приємно було з вами спілкуватися. Дійсно, загоріло відпочили, не дивлячись на те, що це три дні. Декому можете сказати, що були на Мандівах. Добре. Да? Домовились, да? <сум> Ще раз вітаю вас, цією, дійсно, перемогою. І чесно, ми, у мене аж особиста гордість за вас і заліза Вперше, що Ми це думає, що перший досвід такий і фестивальний колег, і друге місце за вас? Дякую Спасибо. вам за те, що ви в нас є такі хороші. А я нагадую нашим контажер. телеглядачам, що а, в ефірі були а, знайомі вам люди з іншими програмами. Марія Сави Савицька, журналіста, Наталія Лисюк, режисер, а, які а, створили фестивальну роботу на конкурс Всеукраїнський фестиваль телерадіопрограм Кобзар єднає Україну. Ми їх вітаємо з другим місцем і продовжуємо нашу програму.